привет, это я, да, с вами Даша Казакова. Так, мне надо выпить таблетки, вот они, сейчас я вам покажу. Так, где они сейчас мне найдем? Они вот они. Вот они. Вот видите? 3 и 4. Вот они все мои таблеточки. И вот я. Вот, мне их надо выпить, для того, чтобы я ничего не делала. Вот. Мы будем пить по одной. Сейчас я раскрою вот эту вот таблеточку. Вот это, чтобы вы видели. Вот она. Вот. Ну ладно. Сейчас я ее буду выпивать. Вот смотрите, я уже тут лекарство приготовила, вот эту таблеточку, но я вам никак не покажу ее. Это так, вот. Сейчас мы... Да, фу, догадались? Сейчас мы запьем это чаем. Вот мой чай. Фу. Это самая невкусная таблетка. Откладываем в сторонку. Пьем, не знаю, или розовую, вот она, поленка упала, или вот эту вот розовую, или зеленую, или белую. Вот они, таблеточки мои. Да. Вот. Мы пьем зеленую. Так, давайте сейчас. Вот у нас таблеточка. Проглатываем, чтобы не жевать. Вот, она у меня уже поступила в живот. Сейчас она 4 часа будет проходить, потом через толстую кишку и будет в прямую кишку. Все, дальше мы будем пить красненькую таблеточку. Вот она, как вы видите. Вот такая большая розовая таблетка. Как вы еще не видите, она у меня на руке. Я ее проглотила. Пьем белую таблетку. Она маленькая такая. Ее очень легко, как бы сказать, пить, потому что она очень крохотная. Вот, да, вот почти такая вот. Вот. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пальчики вверх и пишите в комментарии, там, кому понравилось, кому нет. И кто меня знает, пишите это в комментах внизу, ставьте пальчики вверх. Всем пока! С вами была Даша Казакова.